Мне кажется порою, что солдаты с кровавых не пришедшие полей не в землю нашу полегли когда-то, а превратились в белых журавлей. Мы предлагаем вашему вниманию воспоминания сотрудников нашего учреждения, которые свято чтут память о родных людях, участниках Великой Отечественной войны. Мой дедушка Комендов Василий Макарович, 1921 года рождения. Родился в небольшом населенном пункте Болотня Рогачевского района Гомельской области. В 1941 году был призван на военную службу. Воинское звание гвардии старший сержант, был командиром отделения. За бесстрашие и мужество под огнем противника, умелое руководство своим отделением, образцовое выполнение боевых заданий он был награжден 2 орденами Красной Звезды: медаль за боевые заслуги, медаль за освобождение Варшавы, медаль за взятие Берлина, медаль за победу над Германией в Великой Отечественной войне 1941-1945 года. Послевоенные годы он работал трактористом, председателем небольшого колхоза. И умер в 1972 году. Я обязательно буду передавать память о своем дедушке своим внукам и своим детям. Мы гордимся своим дедушкой. Хочу рассказать о своих прадедушках. Короткевич Иван Александрович сражался с гитлеровцами в партизанском отряде, был разведчиком. Погиб в Гомельской области Рогачевского района деревни Мадоры. Там же и похоронен в братской могиле. Второй прадедушка, Лисовец Антон Иванович, родился в 1914 году в селе Березово Ровенской области, Украинской СССР. Был призван в Красную армию в 1941 году. Дошел до Берлина. Был ранен. Вернулся домой без ноги. Награжден орденом Отечественной войны первой степени. Умер в 1980 году. Мы помним и гордимся своими дедушками и прадедушками и передаем память своим детям о их подвигах. Мой дедушка Ивашкевич Андрей Константинович родился 9 мая 1920 года в деревне Усов Вельчицкого района. Призван на военную службу 15 июня 1941 года в 14-й автополк 5-й танковой дивизии Московского инженерного управления специальных работ в качестве шофера. Уволен с военной службы 15 июня 1946 года. Дошел до Берлина. Имеет орден Отечественной войны второй степени, медаль за победу над Германией, медаль за взятие Берлина, медаль за победу над Японией. Награжден юбилейными медалями. После войны проживал в деревне Усов, работал лесничим. Умер дедушка в 2006 году. Мы в неоплатном долгу перед нашими героями. Вечная память. Я горжусь своим дедушкой. Мой дедушка Крюковский Семен Адамович
1907 года рождения, уроженец деревни Замошья Лельчицкого района. До войны работал председателем сельского совета. В 1942 году был призван в Красную армию. Служил в стрелковом полку 283-м стрелковой дивизии Первого Белорусского фронта. Был награжден медалью за боевые заслуги дважды, медаль за взятие Кёнигсберга, медаль за победу над Германией в Великой Отечественной войне. Воинское звание лейтенант. Умер в 1977 году. Я горжусь своим дедушкой, Круковским Семеном Адамовичем, и передам память своим детям и внукам. Мой прадедушка Журавский Гаврил Васильевич родился в 1909 году в деревне Тонежская Рудня Лельчицкого района. Впоследствии проживал в деревне Сологубово. До войны мой прадедушка имел семью, но его жену и двух сыновей расстреляли полицаи. Сам прадедушка попал в плен, бежал и до конца войны боролся с гитлеровцами в партизанах. После войны работал в колхозе. Умер в 1985 году. Вся семья храним память о нашем прадедушке Журавском Гавриле Васильевиче и о его героическом прошлом. Мой дедушка Свиридов Демьян Арсентьевич родился 20 октября 1923 года в деревне Боровое в бедной многодетной семье. До войны дед прожил в городе Котласе Архангельской области. В ряды советской армии был призван 23 октября 1944 года в 163-й запасной стрелковый полк по должности стрелок. Потом его призвали в 19-й гвардейский воздушно-десантный полк по должности стрелок. В 10-й отряд батальонской охраны был зачислен в октябре 1945 года по должности автоматчик. Награжден орденом Отечественной войны второй степени. После окончания войны, вернувшись в деревню Боровое, работал ездовым. В октябре 1948 году женился на Вырвич Марии Васильевне. Демьян Арсентьевич и Вырвич Мария Васильевна прожили вместе 70 лет. Каждый год дедушке присылали письма с поздравлением, в том числе и от нашего президента Александра Григорьевича Лукашенко. Умер 16 июня 2011 года. Я горжусь своим дедушкой и хочу передать его историю моим детям. Мой дядя, брат моего отца, Баланчук Клим Трофимович, родился в деревне Дзержинск Лельчицкого района. Был призван в Красную армию в 1941 году и прошел всю войну. Служил в 279-м гвардейском полку, 91-й гвардейской стрелковой дивизии, в 8-й гвардейской механизированной бригаде в звании старший сержант. Имеет 10 боевых наград. 2 медали за победу в Великой Отечественной войне, 2 медали за победу над Германией, 3 ордена славы, 2 медали за победу над Японией, 3 ордена Красной Звезды и орден Отечественной войны 1 степени. Умер в 1994 году. Я помню и горжусь своим дядей Баланчуком Климом Трофимовичем.
А мы с тобой, брат, из пехоты, а летом лучше, чем зимой. С войной покончили мы счеты, с войной покончили мы счеты, с войной покончили мы счеты. Бери шинель, пошли домой.